театральных таких, знаешь, бижутерии. И вот ей, чтобы играть Гальдон, и так, и прическа, и роли. И можно себе представить маленького пацаненка, как я, который смотрел на маму, которая вот это делала все. Я даже не знал, как после этого сказать «мама». Потому что там было очень много всего, там было очень много ролей. Она-то играла для меня роль мамы. Вот со всеми делами, со всеми, с этими звуками, словами. И непонятна эта роль, или же она со мной разговаривает, с сыном. Сложно. Это почти похоже на Треплева и на Тригорина, и на Треплева и Аркадина. Да. Очень похоже. Они тоже играли, они собирались там, это после театра, после спектакля, в 11 вечера приходили. Я уже, квартира небольшая, там, понимаешь, и все, но они приходили, у них же жизнь такого актера началась. В 11 вечера, и там обед, что-то перекусывали, и играли в маджонг. Кто знает такую игру? Китайскую маджонг, да? Но мало кто знает. Это было все годы, это был такой бренд у актеров такой в богемной среде, богемной. Все курили и играли в маджонг. Там все время произносили там джин, 5 финни, бам джин, на китайском они все говорили. Все. Вот точно как у Кости в 4 акте они играют там лото или бинго, помните, такие 36, 73, 82. И я вам скажу, я еще не читал Чехова, я пошел в кухню и имитировал самоубийство. Да, мне было лет, наверное, 7 или 6. Я взял помаду красную, намазал виска красным цветом, как будто бы кровь, такое. Взял, как обычный такой, знаешь, такой